Здравствуйте, меня зовут Дарья Расторгова куценко В эфире служба новостей по ДИ. Мы подводим информационные итоги вторника. И вот что сегодня для вас подготовила команда журналистов телеканала ЛОД. Децентрализация за и против. Почему населенные пункты Луганщины не спешат объединяться в территориальные громады? Гуманитарная помощь от австрийцев. В Северодонецкую многопрофильную больницу привезли мебель, медицинское оборудование, а также одеяло и подушки. По соседству Миграционная служба Белокуракинского района переедет в Центр административных услуг. Процесс децентрализации на Луганщине заходит в тупик. А все из-за боязни районных руководителей потерять свои рабочие места. Об этом в интервью корреспонденту нашего телеканала рассказал советник руководителя Луганской области по вопросам децентрализации Сергей Тихановский. Напомним, на сегодняшний день в области существуют две территориальные громады. Это Новопсковская и Белокуракинская. К концу 2016-го к ним может присоединиться Чмуровская и Старобельского района. Почему другие населенные пункты области не спешат следовать их примеру, разбирался Валентин Сычев. В Луганской области на сегодняшний день две объединенные территориальные громады – Новопсковская и Белокуракинская. Планируется создать еще четыре, но в этом году реальный шанс зарегистрироваться есть только у Чмировской, если в декабре состоятся выборы совета громады и председателя. В Луганской области децентрализация сповернилась. С объективных причин это то, что мы зона АТО, и люди с неверением в своем будущем жизни не верят децентрализации. А субъективные причины низкий уровень знаний населения сегодня не дозволяє зрозуміти людям результаты, позитивные для їхнього життя этого процесса. По словам Натальи Бойко, чиновники на местах препятствуют децентрализации. К примеру, в Кременском районе появились листовки с текстом, где черным по белому написано «Децентрализация – это еще большая централизация». И главная причина – это противодействие ряда руководителей районного звена в первую очередь председатели районных советов и некоторых районных государственных администраций этому процессу объединения будут принимать закон об административно-территориальном устройстве, который вынудит всех уже объединяться, если не добровольно, то в силу закона. Руководитель Луганской области Юрий Горбус, который побывал в территориальных громадах других областей Украины, все же считает, ускорять процесс децентрализации на Луганщине не стоит. В громаду, которую ново созданную идут доходы, а расходы остаются на районе. То есть здесь надо все-таки по, ну как бы в законодательстве еще в эти моменты, которые доработать. Сейчас у нас уже создан координационный совет, и он начал работу Буквально 100 недели. Пока момент созревания не произойдет в самом обществе, мы не должны это навязывать. К числу существующих объединенных территориальных громад хотят присоединиться еще три из Кременского района. Это Новоастраханская и Краснореченская сельские, а также Кременская городская. Валентин Сычев, Роман Царевский, ПАДИИ. Гуманитарная помощь из Австрии для Севердонецкой многопрофильной больницы, медицинское оборудование и мебель доставили киевские волонтеры благотворительного международного фонда совместно с офицерами гражданского военного сотрудничества 93-й механизированной бригады. В 2016 году это уже их вторая помощь. Месяцем ранее из Вены были привезены кувезы и кровати для городского родильного дома. Мебель, медицинское оборудование, а также одеяло, подушки, комплекты постельного белья. Такую гуманитарную помощь из Австрии получила Свердонецкая многопрофильная больница. Фуру со всем необходимым из Вены доставили киевские волонтеры, а разгрузили воины 93-й бригады. Надеемся, что получим от больницы и также не только от больницы, и от прилегающих районов и сел список потребностей, все, что касается медицины, медицинского оборудования. Думаю, что город Ві вена і майстрат, который нам помогает. по цьому списку, практически практично 100% вот, наповнюємо всього, що ми просимо. Сьогодні ми второй раз отримуємо гуманітарну допомогу. Привозить нам 93 я бригада, дуже долгожданный. заказували его головний врач полгода назад. У нас проблемы с функциональными кроватями, с постельными принадлежностями. Сегодня волонтеры из Киева доставят медицинское оборудование также в село Крымское. Там находится пункт оказания первой медицинской помощи для воинов 93-й механизированной бригады и местного населения. Валентин Сычев, Андрей Бригидер, Падии. Более 80 административных услуг в одном здании. К концу 2016-го в Белокуракинском административном центре начнет свою работу также миграционная служба и паспортный стол. Сейчас в помещении начался ремонт, который профинансировали из областного бюджета. На создание новых офисов выделили 250 тысяч гривен. Елена Зверхановская расскажет подробнее. Миграционная служба Белокуракинского района вскоре переедет в Центр административных услуг. Это соседство, по мнению местных властей и самих работников, ускорит процесс выдачи документов. У нас дійсно існують відповідні або певні труднощі, коли ми надаємо адміністративні послуги Державної міграційної служби. Тобто ми повинні йти практично на далеку відстань, щоб передати і забрати відповідні документи. Виникла нагальна потреба на базі цього приміщення і ще зробити ремонт і щоб там надавалися послуги паспортного столу. Були виділені кошти з обласного бюджету 250 тисяч. По новому адресу миграционная служба начнет работу в декабре 2016-го. К этому времени там установят энергосберегающие стеклопакеты, заменят систему отопления. До нового примещения планируется отримание специального обладнання для оформления и выдачи паспорта гражданина Украины нового возраста и паспорта гражданина Украины для выезда за кордон. Пока жители Белокуракинского района оформляют загранпаспорта в Старобельске. Елена Зверхановская, Юрий Ромасюк, Падея. На этом выпуск не заканчивается. Смотрите во второй части «Подей». Псевдоминистр связи Луганской псевдореспублики оформил своим новонарожденным детям гражданство Украины. Пенсионные изменения – все для удобства украинцев. Сегодня работники культуры и мастера народного творчества в роли зрителей их поздравляют с профессиональным праздником. Боевики Донецкого недогосударства пилят на металл бывшие автосалоны. В поисках жертв в ненародной милиции Луганского недогосударства – недобор. Псевдоминистр связи Луганской псевдореспублики оформил своим новонарожденным детям гражданство Украины. Подробно об этом в нашем традиционном обзоре. Боевики Донецкого недогосударства пилят на металл бывшие автосалоны. Блогер из оккупированного Донецка показал, что случилось с салонами мировых известных марок автомобилей, которые были в городе. Оказалось, что здания снесены под ноль. Металлоконструкции салонов вывезены и сданы на металл боевиками. Об этом пишет Луганский радар. Так от салонов Porsche, Mitsubishi, Toyota вообще ничего не осталось, кроме пуч строительного мусора. Все разобрали на металл. Обшивку конструкции срезали и вывезли оккупанты. И это абсолютно распространенная практика в Донецкой псевдореспублике. В свое установление и террористы упоминают в своих выступлениях на камеры ручным СМИ. Демонстрируют правда обратное. Города разрушены, инфраструктура не восстанавливается, зарплаты не выплачиваются. И даже автосалоны разбираются на металл. Так выглядит процветание по псевдореспубликански. Ненародная милиция луганского недогосударства недобор. Боевики заманивают новое пушечное мясо. Так в оккупированном Луганске расширили возрастные рамки для добровольцев, которые захотят служить в ненародной милиции. Об этом пишет информатор. Как сообщает местный жители теперь вступить в ряды боевиков можно от 18 до 60 лет включительно. Такие объявления были расклеены по всему оккупированному городу. Причина в рядах боевиков происходит активная замена российских военнослужащих на местных жителей. Однако набор идет медленно. Чиновники сепаратисты решили усилить пропаганду, указав при этом, что ненародная милиция обеспечена достойной заработной платой и соцпакетом. Правда, забыли напомнить, что зарплату придется отдавать главарям боевиков. А при получении ранения главари поспешат уволить задним числом. К тому же рано или поздно все, вступившие в ряды псевдоправоохранительных органов Луганского недогосударства, понесут заслуженное наказание по украинским законам. Других благ не предвидится. Пропаганда пропаганда, документы украинские. Псевдоминистр связи Луганской псевдореспублики оформил своим новорожденным детям гражданство Украины. Об этом пишет в городе. Итак, чиновники-сепаратисты – первые, кто заставляет людей оформлять недореспубликанские паспорта, свидетельства о рождении, регистрации автомобиля и так далее. Оказалось, они первые и в том, чтобы все эти документы оформлять себе и своей семье в Украине. И даже сбоящий министров-сепаратистов фейковой ЛНР в этом замечено. После своих показушных собраний с террористом Плотницким, где они обязательно обсуждают важность оформления псевдореспубликанского паспорта, сами недоминистры ищут возможность оформить себе документы украинского образца. По такому пути пошел и псевдоминистр связи Михаил Сурженко. У поклонника боевиков Сурженко 10 февраля 2016 года родились две близняшки – Анна и Анастасия. Понимая, что записи в бумажки бумажке не имеют юридической силы, а его дети могут стать людьми, которых формально не существует, псевдоминистр Сурженко поспешил записать их гражданками Украины. Ранее по этому же пути пошел и террорист незаконный ДНР Моторола. До своей гибели боевик устроил своей жене украинский паспорт, а также записал свою дочь гражданкой Украины. Фотодокументов появились в сети. Пенсионные изменения. Обновленный веб-портал пенсионного фонда позволит украинцам, не выходя из дому, проверить на добросовестность своего работодателя и узнать своевременно ли тот отчисляет деньги в пенсионный фонд. Также люди могут просчитывать будущую пенсию с учетом всех мест работы. Уже сейчас постепенно переходят на электронные пенсионные удостоверения, для чего оцифровывают бумажные дела. Первыми обладателями электронных пенсионных удостоверений стали переселенцы. Но вскоре, по словам начальника главного управления пенсионного фонда Украины в Луганской области, области эти удостоверения получат все пенсионеры. В первую очередь это улучшение сервисов обслуживания наших граждан, как работающих, так и пенсионеров. Это оптимизация структуры пенсионного фонда. Естественно, это коснется и оптимиза... эта оптимизация коснется и количества районных и городских управлений пенсионного фонда. Кроме этого, это новые программные обеспечения, новые технологии в обслуживании граждан. Главное это улучшить обслуживание граждан. В Северодонецком областном музыкальном училище сегодня чествовали работников культуры и мастеров народного искусства. Руководитель области Юрий Горбуз отметил, что во время гастролей наши артисты собирают полные залы зрителей и ломают негативные стереотипы. Чтобы эта деятельность не прекращалась, он пообещал купить автобус, на котором искусство будут нести по всему миру. В сфере культуры Луганской области сегодня работают порядка 700 профессиональных и аматорских коллективов. На подконтрольной территории возобновили свою работу шесть перемещенных областных учреждений культуры. Филармония, музей, театр, научная библиотека, центр народного творчества, центр методической работы и киноискусства. И местных, и перемещенных работников культуры сегодня поздравляли с профессиональным праздником. Разом з лікарями, нашими лікарями, ми лікуємо душі, серця людей. Разом зі спортсменами ми робимо людей сильнішими. Разом з вчителями ми виховуємо людей. Все, що ми зараз робимо. Мы демонстрируем свое прагнення до мира, до нормального мирного життя. Руководитель области Юрий Горбус отметил, что благодаря луганским артистам удалось наладить тесные культурные связи с другими областями. Чтобы гастрольная деятельность развивалась и дальше, губернатор пообещал купить автобус. В ближайшее время, я надеюсь, что мы обязательно приобретем автобус, которым мы сможем ездить по всему миру. Он стоит у нас в проекте этой программы. Сегодня работники культуры поднимались на цену не в качестве артистов, а за поздравлениями. Директор областного центра учебно-методической работы и киноискусства Лариса Железовская награждена юбилейной медалью от президента Украины. Другие ее коллеги были отмечены грамотами областной администрации. Наверное, наше, наше призвание – создавать людям праздник, чистить душу, давать творческие, хорошие импульсы для того, чтобы человек в этом мире себя чувствовал нужным, чистым, одухотворенным. Если есть культура, есть нация. Поскольку праздник невозможен без музыки, работники культуры слушали концерт, подготовленный их коллегами. Наталья Войнова, Андрей Бригидер, Пади. На такие события был богат вторник, 8 ноября. Что ждать от погоды 9 числа, информируют синоптики. В среду 9 ноября на Луганщине синоптики прогнозируют облачность с прояснениями. Ночью дождь местами сильный. Днем небольшой дождь. Ветер южный 7-12 метров в секунду. Местами порывы усилятся до 20 метров в секунду. Температура воздуха ночью 8-13 тепла, днем плюс 12-17 градусов. В Севердонецке ночью температура воздуха 10-12 градусов выше 0. Днем столбик термометра поднимется до отметки плюс 14. В Луганске температура воздуха ночью 10-12 градусов тепла. Днем 14-16 градусов. Со знаком Плюс Мы всегда открыты для вас. Если вы стали свидетелем какого-либо происшествия или столкнулись с проблемой, звоните к нам в редакцию по телефону 050 328 86 44. Самая свежая информация о событиях в Луганской области на сайте ЛОТЛЖЮА и в новостях Радио Пульс. На сегодня у меня все. Желаю вам приятного завершения вечера. До встречи завтра на телеканале ЛОТ.